Детство. Я понимаю, что вы слышали истины, слышали э, проповеди. Прозрачно. Но вы же учились в школе, вы были в армии, вы видели другую жизнь. <связывающие> как же, ну, вот, насколько вот, сформировался у вас будем говорить, внутренний стоп или внутренний стержень за эти годы, <связывающие> которые вы проводили в <связывающие> церкви? <все. связывающие> как бы там...

<из otherwise> И потом получилось вот как вот это вот время такое. Садитесь. Это надолго. диван, постой. Нет. Не Было такое время, что уже должны были нас забрать, а у меня А потом школа школе, знаете, да, что что-то там, кто? Саша, Бадя. а ну встань, я понял.

Они хотят, чтобы вам всем плохо жилось. Вот я помню еще такое, Знаете? вот это все. А потом Я выхожу на улицу и, и, и получаю. Вот, ну, от, от своих же, одна на кладбище, Ну, конечно, да? надо настраивать, а потом не будет. Ну, я это вот уже принимал как, ну, нормально. И было, помню, как в 17 лет, было, в собрание идем, а там кладбище недалеко. И надо было идти просто через старое кладбище. А там ждут уже. Выходят ни с кого, ни с того. У нас двое было. У нас человек 6-7. Сбили с ног зимой. Побили ногами. побили Долго ревали, болели. И все, и нормально, и ничего. Мы принимали это как... Было такое, если не трогают долго, ну слушай, тогда я верующий или нет. Сиди.

я в 16 лет, э, я в 16 лет я пришел в голову. Я уже в 16 лет полностью прочитал Библию всю. Я, а знаете, как тогда давка на верующих, я думал, кто его знает, мои родители правильно идут или нет. В школу приходишь, а там все, Бога нет. все мои... А родители, значит, э, верующие. И я понимал, что когда я прочитал видео, я понял, я понял что родители правильно. И уже, по-моему, в пятом или шестом классе, когда закон превращения энергии

Нет, не переиграл. И, и, и он, значит, либр. это... Э, да. притяжение. Нет, а О, нет. Не, беном, тему, это Он изложил тему, тему. потом говорит, вопросы есть? Это, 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 вопросы есть... Да, говорю, есть... Он говорит, что Он говорит, что Он говорит, что Я говорю, есть. Тонна, <соцентральный>. а, он и, и, он, да, он да, говорит, какой? Мужчина физику преподавал. Какой? Я говорю, если энергия сама по себе не возникает, то откуда возникла энергия у Солнца? Ну он говорит от взрыва. Значит. Я говорю, хорошо. Вот, допустим, а кинетическая энергия, потенциальная энергия. Ну, он, я говорю, а хорошо, если энергия сама по себе не возникает... Кто сообщил потенциальную энергию самому взрыву? Он стоял так, потом говорит, подойдешь на перемену. Я тебе сообщил, Я хотел подойти, он задумал и учитель. Он не хотел кинетическую энергию. А да да. Ну, да. Да. Да? Да, да. они так, ну потом смотрели на меня. Ну. Но это хорошо, что я потом за, за школу поспорил, спасал и ну как-то оно ну, и рисовал там. Ну, еще. То есть, ну в чем я? А, а потом в армию? В армию Ой. я пошел, 16 лет отдыхали. А, приехали. 16 лет я, я не в мильце. Иди ко мне. Я сидел дома, там на аккордеоне рыпал что-то. мне какое-то внутреннее, я не понял, что оно такое было внутреннее, что оставил а аккордеон, я оставил. Выйди на улицу, я вышел. И пошел куда-то, ну, там такое пустынное место, какой-то парад, как какой какой-то, какой там кряж Донецкий. Да вот, и вот там я покаялся. А потом в собрании только вышел, уже засвечивался. И сразу после этого через полгода начал проповедовать. Крещение принимал в Сталке, где корову поили. Ночью в 12 или в час ночи там было темно, потому что пресвитер нас, нас 12 человек молодежи вывел туда, потому что если это днем, то его посадили. И, ни, и никто и церковь не знала, что мы крещение. Приняли. Потому что донесу. И все, да, и все, и свои да. же, да? Да, там осведомители были свои. А вы знали, кто Да. был? Галина Галина, А потом пошел в армию в армии уже столкнулся с семьей Да, сказали, мы застрелим. А в не вы попали не было у вас, когда собирали, там, да. Вот так а гриф, гриф, на, на деле было белый. написано да. снизу доверху бабки, такими буквами. красными буквами. Было, да? я. Да. Да. Предупреждение все все да? Слигли, Брат, тоже Ну, я ж, попал служить в МВД. В МВД, да. Вот этот Раньше это была опергруппа группа ЧК, Когда я попал в эту, ну это не бухтин, так, <связь> а, а потому что я учился на третьем курсе в университете на отделении станковой живописи. И Они меня туда и нужно было рисовать. Ну и попробовали, как я там. Ну и потом вызвали один раз. 10 вечера или в 11. На следующий день в 10 утра до 2 часов дня запрашивали. да? Майор КГБ запрашивал. Потом угрожать начал, там, застрелили, что там столько. Не объявили меня американским парашютистом и шпионом. Кем,

а там еще были я один. Да? Они говорят, как я ты взяла. сюда попал? Типа, я говорю, вы это были. полки имени Феликса Дзержинского спецназ. Ну, вот эти вот Ну, они это кремлевские все да, гарнизон, нет, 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 Они различные. нет, ну ты так долго чашку не надо вообще. Ну, нет, да ты... я Федя, вот, и меня потом да там. Я так одни Вот так вот, и ну, интересно, в армии это чисто ну, один такой сюжет. Вызвал меня этот майор, А он... Ну, там такие люди, я удивился. Четыре высших образования исторический факультет университета. Это юрист, он, ну, юридический, 10 лет был судьей военный. Потом высшую, высшую школу КГБ в Москве закончил. И высшую летнюю школу. Наверное, готовили на шпиона. Летчик испытать. Он меня так вызвал. Я зашел. А еще ж это 5 месяцев. 4. Ну я зашел, доложил он. Он сразу там, за столом сидит, вот как у кабинет большой такой. Седой, уже пожилой, И он так на Я слышал, что ваши что твои ну, родители баптисты, я малая. Ты разделяешь их мнение, ты мало. Ты, ты баптист, или так точно. А как вы догадались? Так, говорит. А. Хорошо. И ты, и ты, хочешь сказать, что все в сотворил? А? Да? Так точно. Там же так точно надо. Ну да. Я сейчас говорю, возьму банку с водой. Поставлю на окне. И через месяц там появится зелень, а потом полёпых, узори и кухники. И так дальше, Я, говорит, жизнь разовьется, и через полгода там жабы вылезут. А ты говоришь, Бог сотворил. Я говорю, товарищ майор, а вы Библию читали? Читал. Я говорю, нет. Читал. Нет, я не читал. А он вот уж меня читал. Я говорю, тогда во втором послании Петра, во второй главе. А я тогда учил наизусть. Не стали, как раз вот это и выучил. Я говорю, там написано, что в последние дни явятся наглые ругатели, выступающие по своим собственным похотям и говорящие, где обетование пришествия, ибо с тех пор, как стали умирать отцы, все остается так. И так. Говорящие так не знают, что вначале Бог сотворил все из воды и водой. говорю, вы правильно сказали, но это библейская речь. Он, где это? Я говорю, второе послание Петра, вторая глава. И его это так задело. Он первый пошел читать. И, он, и он тогда пошел в такую, да. А, он, я пасту Божию гнал, я таких, как ты, расстрелял, не помню сколько, как на Он, оказывается, сам расстреливал Я тебя расстреляю. Вот такой началось там. У него что-то вот это. А потом говорит, если, если я пасту Божию гнал, и убивал верующих, где был Бог, что он говорит, не заступился за Я только не понял, что я говорю. Товарищ а вы когда преступника ловите, вы на месте преступника его наказываете. Он как судья, мне же говорит. Да, возьмут его там и Потом идет следствие, потом суд, потом говорит им, Я так, и потом говорит, и потом дадут последнее слово. Ну, все рассказала сначала. Так вот, если вы, говорю, люди так делают, то неужели, говорю, Бог будет на месте вашего преступления от вас кулаками отмахивать? подождите, и вам будет суд, и вам дадут последнее слово. Судье вот это такое сказать. Сколько вам дали это, да. это я суток да. дали. Нет, он суд так не дал. Там, Нет. Да, он по столу кулаком, как это, аж подскакивало все, пошел вон. Я прихожу, а там щелка у меня. Солдаты не поймут, что меня 4 часа держат. А я, и они, я только выхожу и такой же... Я вышел. 4 часа вот это. Я что я вышел и пошел свою костерку тут. Заходит один, говорит, слушай, ты шел в кажется. Я Когда вы вышли, когда я вышел, и он. А, нет, это что он звонит, а он собрался. После разговора, после разговора, через 10 минут. Приходим, Давай, все в клуб. Он заходит. Алена, вот такая, ты голосами, и, что и, ты меня вымазываешь? Что Газета, газета какая-то в руке. Себе, как, как, встал да. за трибуну. Да. Товарищи, да. я с вами разговаривал с солдатами. Он надо! Один сказал, не что он хочет партию. Ну это истина советский человек. А второй, знаете, что он мне сказал? Что черти на столе. Я ж не говорил. Я не думал. Марина, все. Он здесь на меня, среди вас, а я на втором месте сижу. Полный зал. Две и как да, начало. Это американский парашютист. Его забросили разрушать советский и подрывать Тихо, значит, горячий. и то, и то, и то. Алена, вот, через Два часа. Вот это мало Что попало? И я уже потом все, думаю, ну там нет, конечно, вот, а я ему сказал, нет! что ему дадут последнее слово. Бабы не дадут последнее, заведут. И думаю, ну все мне. И yeah. распустили всех. Yeah. <coughs> и потом через короткое время происходит, что застрелился солдат на не стрельбище. Нечаянно. Пулеметом игрались в машине. Приехали, он заряженный, оставили его. Чистил и на вылет вот так сам кидает. Кто и... ну, так тоже. расстрелял? Сам себя, солдат. Он вот. солдат. И приезжает генерал. Это ж, ну, представьте, в таких войсках солдаты сами стреляются по Приезжает генерал, начальник штаба войск по Украине. Там, так там вся милиция в городе, в Черкасов это было, там все постойки смирно оставили. Так приехал прям в батальон. У полковников погоны стрелял Снимал. Ну и говорит, а, сейчас... А, Весь батальон построили, всех пуговицы проверили. Где И постели, все там. Ну, как пошли проверять там все это. А я ж твою коптерку, мне старшина. не закройся там, не, не, не открывай никому, там у тебя беспорядок. Я собрал вам всех офицеров, такая толпа офицеров идет по коридору. И слышу кто-то, а это что здесь? Этот генерал идет и... А то там -та там там, там художник там Открыть. Он, он открывает. А он заходит, и эта вся толпа вот так стала. И он стал посредине, так смотрел, смотрел. Все. А что ты здесь делаешь? Я говорю, что стану? Ага, Тогда он... А вот там в 13-й роте кто это все делал? Я говорю я. А второй не помещение. Все. А 14 -й, А, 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 а э, там фасад надо было монументальный. О, я поделал такие вазы по полтонны с этого. С бетона выточил, сделал, чтобы они крутились. Набрасывал так, ну сделал. Как Да, огончало. всякие огончало. там для цветов. Он а, а то, кто? я говорю, тоже я. Он командир Ороты ко мне, мой командир. <с капитан подскакивает. Они там все стояли, как это... А он говорит, Солдат пьет? Никак нет. Самого как был? Нет. На сидел? Нет. Как служит? Он отличный. Он адъютанта подзывает своего. Говорит, Запиши занести в книгу почета Украины и наградить орден. орден, чья жизнь подвергалась опасности. А майор, майор этот рядом стоит. А тут же стоит майор. Да, вот да. это. Вот так, луп-луп, глаза. И потом, товарищ генерал, на ну, того, тот, все, закончили разговоры, пошли. Хотела ли воздух да? И он, и он потом через месяц. Всех ну, А он должен... Я команд. Он обязан награждать. И, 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 и вот так Батальон быстро. А и смотрю, он держит какую-то коробочку и книжечку вот так в руках вышел. Это ж батальон здесь так стоит. Вот, и он говорит, рядовой Рахуба выйти на 10 шагов вперед. Я вышел так на середину клаца. Повернулся. Он... Ему ну, же неудобно, товарищи, я вот всю жизнь прослужил, ты же такого ты не заслужил. Ну что ж, генерал, генерал, я наградил, я, я... что я, я, не могу, заикается, вот это, прицепил меня, а что за орден? Жизнь подвергалась опасности. Значит, знак за отличие в службе второй степени. Это, это не отличник армии, это, да, это да. другой. Там любое высшее учебное заведение без экзаменов там Понимаете? и так дальше. Там очень много всякого. Да. Об этом написано, нет, чья жизнь подвергалась опасности. Ну конечно, коптерки сделали. Он сказал, он он вот на этот допросе сказал, я тебя застрелил. Вот, все. Ну Она же подвергалась. значит. подвергалась. Она подвергалась. Она подвергалась. Она подвергалась. видел подвергалась. Я стал встроен, прицепил мне вот эту, дал книжечку, книжечка там валяется где-то. А Сергей, брат мой, этот орден как захватил, как я пришел с армии, я его и не видел. Ну чего ты для истории? А вы вроде наше свидетельство расскажете. А у вас, что мне, я с детства верю. У вас, Сергеич, такого еще не слышал. Ну, Петр Андреевич, трошки рассказывал по желанию. Петра Андреевича тоже интересно. Ну с него можно и сейчас не давить поможет. Да он по желанию. Только пожелания скажу. А у нас, у нас дети минах удачи, украл вы тут. Да, майор. Ну, а это самое, не слышали с Дамесом, что с этим майором. Майора они воровали... Вот тулуп зона, да, да. И они там, значит, воровали эти тулупы, Они дорогие. И его потом сняли, и его отправили в другую область Кироградскую. И когда ехал домой, еду с гитарой, в поезде. Захожу в купе, сидит этот майор. Да, он. О, Саша! На меня. Саша! Уже Саша! Уже Саша! Я говорю, сел так, он, ну где ты, где ты? Я говорю, ну как, отслужил, еду домой. говорю, все нормально. Я был полковником работы. А он, а его разжаровали. Он капитан, капитан, да, майор. Я говорю, а что ж такое, товарищ майор? Я говорю, ну ты это, может, ты ко мне служить пойдешь? Я говорю, ну так я ж брак народа. Дышу. Тоже, тоже захотелось благословение Божие. А как вы знаете, вот он уже сидит, и он такой, ну, как побитая собачка. Жалкий такой. Сидит, да, жалкий И жалко его, да? Ну, как человека жалко, да? да? Конечно. Не знает, что сам делает, да? Как научит.